Такой туалет получился. Без всяких уголков, которые там внутренние, наружные. То есть как-то так вот старые панели. Давно они лежали. Здесь есть запил под 45, как на плитке. Довольно симпатично на самом деле получилось. А запил в этой панели с заводской стороны, у той заводской. То есть там еще заклеено и как бы так нормально получилось. Вот так вот. Потом будет деревянная дверь вот там стоять и полочки в дальнейшем.